Здравствуйте, в эфире Аргама. В разных странах разный уровень охраны объектов историко-культурного наследия. Поговорим о том, что происходит у нас в этой сфере. В Российской Федерации защита, охрана памятников историко-культурного наследия является конституционной обязанностью. В нашей Конституции это не прописано, не продекларировано. Но ребята, наверное, скажут, где это объемно, детально расписано, продекларировано. Я имею в виду обязанность защищать и охранять памятники ИКН. Закон об историко-культурном наследии, принятый в 1998 году, предусматривает, что историко-культурное наследие является достоянием народа Республики Абхазия. Опыта работы в этой сфере у вас достаточно, можно так сказать уже, хотя вы молодые. И надеюсь, что, исходя из этого, мой вопрос вам не покажется наивным. От кого или от чего приходится охранять памятники историко-культурного наследия? Шандор. Спасибо за вопрос. На самом деле это очень сложный вопрос, потому что каждый гражданин Республики Абхазия несет ответственность за сохранение объектов историко-культурного наследия. Это прописано в нашем основном законе, это прописано и в инструкции, у нас есть еще и инструкция об учете объектов историко-культурного наследия. Также у нас есть положение об открытых листах и археологических исследованиях. У нас это основные три нормативных документа. Мы пока руководствуемся им. Мы не говорим, что эти нормативные документы, они идеальны, никто об этом не говорит. Но, к сожалению, у нас бывают такие факты, что к этим объектам историко-культурного наследия, к которым нужно относиться очень бережно, иной раз посягают на эти объекты наши граждане. У нас общество небольшое, на самом деле мы друг друга знаем, и, может быть, некоторые факты мы сейчас можем даже и озвучить, и сейчас мне кажется, что это ни для кого не будет секретом, но мы испытываем проблемы с нарушениями зон охраны историко-культурных объектов, в частности заповедников. Это не говорит о том, что нарушают простые граждане. Это говорит о том, что мы иной раз где-то, наши ведомства, государственные некоторые учреждения, администрации городов, районов, не всегда согласовывают свои действия с нами, то есть с госорганом по охране историко-культурного наследия. Можно привести разные примеры. Рядом с Сухумской крепостью, например, тоже объекты. Идет большая застройка, вокруг крепости тоже, в частности. И бывает, что там нарушаются охранные зоны. Мы обращаемся в разные инстанции. Я сейчас как-то начал сразу резко, но мы обращаемся в разные инстанции, вплоть до Генеральной прокуратуры. Иногда бывает, что ответ Генеральной прокуратуры нас не устраивает. Но я вам скажу почему. Потому что бывает, что наши объекты, иногда оспаривают, что они являются памятниками или нет. То есть с госорганом другой орган, государственное другое учреждение оспаривает, является ли объект памятником. То есть что это такое? Они говорят, что у вас нет государственной экспертизы. Что государственной экспертизы нет, это ни для кого не секрет. Однако получается ли, что список памятников, который подписал, указом президента принят, подвергается сомнению. Так тоже выходит. Но почему нет экспертизы? Экспертизы нет уже давно из-за того, что нет условий выполнения этой экспертизы. А она по нашей инструкции, не по закону, а в инструкции написано, что экспертиза, государственная экспертиза объекта историко-культурного наследия, она обязательна. Однако выполнение ее
к сожалению, мы не можем сделать регламент, потому что у нас нет профильной проектирующей организации, ну, я имею в виду, нету государственной организации, это институт и так далее, где могли бы присутствовать, то есть специалисты от этого института. Я имею в виду именно архитекторов, потому что профильная организация по объектам археологии, она существует. Это Абхазский институт гуманитарных исследований, там есть отдел археологии, то есть археологов мы можем привлечь, но архитекторов, к сожалению, не можем привлекать. Вот такая ситуация тоже есть. А какой выход из ситуации? Ну, это надо принимать решение на законодательном уровне? Я или? вот сейчас, да, у нас вот недавно появилась такая как бы инициатива, мы пока еще, ну, с юристами это согласовываем. У нас есть еще внутренние документы, то есть внутри департамента по историко-культурному наследию есть специалисты, архитекторы, они вполне компетентны, несмотря на то, что в инструкции написано, что экспертиза должна быть, но у нас есть другие документы, например, акт технического состояния, который мы заполняем, наши специалисты заполняют, и архитекторы, и археологи заполняют на месте, это первичный документ, вместе с учетной карточкой. В этом акте технического состояния тоже описывается, что является предметом охраны. На время можно как бы в кабинете министров, я считаю, можно как-то принять этот документ временно, пока у нас отсутствует экспертиза, чтобы этот документ являлся основным. А можно вот спросить, очень интересно спросить, что вот из-за того, что вот ссылаются на отсутствие экспертизы там и так далее, вот и из-за того, что это на самом деле не налажено, есть факты, когда вы теряете объекты историко-культурного наследия? Пока не было, пока именно за это не было, что мы как-то пытаемся договариваться. Вот я хочу тоже озвучить, ну, сейчас про Генеральную прокуратуру сказал, про прокуратуру города Сухум, городскую прокуратуру. Хочу им выразить тоже благодарность, потому что они не дают, чтобы разрушили эти объекты, они как бы очень... Вот те факты, когда судом или как-то подвергалось сомнение о том, что у вас нет экспертизы, надо объект как бы исключить из реестра и так далее, они находили такие способы, где говорили, что объект нельзя как бы сносить, там вместо него обычно хотят, если сносят, значит хотят... В основном прокуратура вас поддерживает. Городская, да, факты были, я даже могу несколько объектов озвучить, это и на проспекте Мира, и еще где-то, ну, помогали, пока еще мы держимся. Ну, а Генеральная прокуратура разве вас не поддержала в связи с Баслата-ГЭС? С Баслата-ГЭС, да, да, но есть другие факты тоже. С Баслата-ГЭС тоже был, Генеральная прокуратура, ну, прокурор великолепно выступил, как бы я считаю, что незаконные решения, и еще это было сделано до истечения срока исковой давности. Мы очень много как бы имеем фактов, ну, как бы, когда, если вот говорить об объектах, которые приватизировали незаконно, это в основном вот на муниципальном уровне. Вот как так получилось, что Баслата-ГЭС оказалась в частных руках? Ну, вы не были в курсе? Мы, как бы, я лично, как бы, ну, сотрудники не были в курсе. Мы узнали, когда, по-моему, сама прокуратура, Генеральная прокуратура начала проверку по данному факту, если я не ошибаюсь. Однако это у юристов надо уточнить. И вот после этого не мы инициировали, кстати, вот тоже важный момент, не Министерство культуры инициировало вот расследование, да, по данному делу. Это сама Генеральная прокуратура, если не ошибаюсь, антикоррупционный отдел. Вот он инициировал и вот проводил проверку. Ну, вы с коллегой вот согласны вот, с его такой принципиальной позицией? Здесь есть
одна немаловажная особенность. В соответствии с законом об историко-культурном наследии и принятой к нему инструкции о порядке учета, обеспечения сохранности и содержания недвижимых объектов историко-культурного наследия перед проведением любой сделки по изменению субъектов собственности на объекты историко-культурного наследия в Республике Абхазия, а также дарения и продажи, как прописано в инструкции, необходимо возлагать на собственников превентивно существенные условия по охране объектов историко-культурного наследия. Что это предполагает? Подписание охранного обязательства, охранного договора или охрана арендного договора. Учитывая, что межведомственное взаимодействие за эти годы между районами, органами местного самоуправления не налажено, а также, кстати говоря, нотариальные конторы республики перед проведением сделок покупки-продажи объектов собственности жилого сектора, это там объекты 19-20 века, середины 20 века даже, которые входят в перечень охраняемых объектов, они перед совершением сделки не обременены. И, соответственно, возникают вопросы у собственников. Мы не были уведомлены. И есть еще другой пункт инструкции о порядке учета и обеспечения сохранности, согласно которому после изменения субъекта собственности на объект историко-культурного наследия в месячный срок пользователь или же собственник объекта историко-культурного наследия обязан заключить с министерством, с госорганом по охране историко-культурного наследия охранный договор, охранное обязательство подписать, по которому он должен оберегать объект, а это различные формы ремонтно-реставрационных работ на объектах историко-культурного наследия, которые в соответствующие сроки, определенные госорганом по охране историко-культурного наследия, должны выполняться. Отсутствие нужного взаимодействия, скажем, откуда-то исходит должно быть, да, вот что-то в этой государственной системе охраны выстроено не так, если вот этого взаимодействия с администрациями, да, вот городов и районов по этой части не происходит. Что вот не так? Вообще с вашим ведомством всегда какие-то изменения большие происходят. Я помню, когда, значит, было управление по охране памятников, да, потом был департамент, начальник департамента, по-моему, был в ранге или в должности заместителя министра, это Ваталы Самсоновича, да, вот было. Сейчас у вас не департамент, а, кажется, отдел. Он называется департаментом, но по сути дела это такой же отдел при Министерстве такой культуры. Такой же отдел, да. И руководитель ваш основной, он тоже в должности заместителя министра, да? Но начальник департамента, кажется, вы. Да. Да, а там вот особо как-то выделено, что он занимает должность заместителя министра. Кстати, мы очень хотели пригласить на эту передачу Гарри Сангуля. Мы не смогли с ним связаться, не получилось. На эту передачу должен был сегодня прийти Батал Самсонович Кабахия, чтобы наши зрители тоже знали, что мы, по какому принципу мы вообще подбираем спикеров там и так далее. Мы хотели их обоих, но не получилось у Батала Самсоновича тоже. Вот буквально за часа два до передачи он сказал, что он не сможет прийти. Так получилось. Вот о своем статусе, что вы можете сказать, насколько это вас устраивает, насколько такой статус позволяет вам работать эффективно. Вот я вижу, потому что вы сейчас рассказываете, и до этого у нас была беседа интересная, да, вы буквально пытаетесь мускулами своими спасти объект историко-культурного наследия. На мой прямой вопрос, от кого и от чего, Шандор немножко растянуто ответил, да, хотя мог бы более конкретно тоже, но я думаю, что к этой конкретике мы тоже подойдем, но мне интересно, обычно люди что говорят? Чиновники, наверное, позарились, чиновники хотят. Кстати, вы тоже чиновники, но вы чиновники от культуры, да, но очень приятно, что
пока горит что-то там, вот, да, вот, то есть спокойно, равнодушно, безразлично, что не умеете к этому относиться, это просто замечательно. Но на самом деле вот чаще всего кто пытается присвоить себе объекты историко-культурного наследия? Что это за люди, категории? Я не говорю, назовите фамилию, имя и так далее. Не будем по фамилии. Но кто эти люди? Бывают бизнесмены, бывают это люди, которые напрямую их имени там нет, но они находятся, например, в таких должностях тоже, как, можно сказать, наши коллеги, но через подставных людей как-то они тоже влияют. Но когда дело доходит до, ну, как бы, скажем, вот мы выявили факт, да, правонарушения, они выходят, то есть на переговоры как-то через кого-то и так далее. Взятки предлагали? Ну нет, пока не предлагали. Ну, по крайней мере, что я знаю, как вы не предлагали, но бывают очень ожесточенные дискуссии по этим вопросам. Чаще всего говорили вот до принятия Но официально. они могут без вас списка, решить. что Если мы они не могут знали. без вас решить проблему, почему они вам будут предлагать? Чаще всего говорят, что мы не знали, что это объект историко-культурного наследия. Ну, с такой проблемой, я считаю, что мы уже покончили, потому что мы публикуем везде, где можно, наш государственный список. Вторая как бы, проблема, это я уже озвучивал по поводу экспертизы. Подвергаются сомнению такие объекты, которые можно причислить к особо ценным объектам историко-культурного наследия. На самом деле такие факты тоже есть. Как вы боретесь с ними? Какие еще есть рычаги, кроме того, что вы можете обратиться Единственное, в суд? что мы не можем на этих людей воздействовать физически, как бы вы знаете, на это есть органы, компетентные органы. Мы обращаемся либо в администрации этих районов, городов, либо обращаемся в прокуратуру. Ну а прокуратура уже потом делает свои следственные мероприятия. Бывает, что мы довольны этими следственными мероприятиями, бывает, что недовольны. Чаще как? Чаще, к сожалению, что недовольны. Но это, я не говорю, что это вина только прокуратуры или администрации и так далее. Это вина, наверное, всех нас, потому что нужно дорабатывать закон, инструкции и так далее. Вот проблемы есть повсюду, на самом деле, надо просто работать с ними. У вас в департаменте сколько человек? В основном все там молодые, правда же? Сколько человек? Ну, около 15. Около 15. Вот скажите, в каких условиях вы работаете? Да, конечно же, работа органа по охране истории и культурного наследия, она должна располагать определенными инструментами для работы над объектами истории и культурного наследия, для проведения экспертизы тоже, для лицензирования объектов истории и культурного наследия с соответствующей лабораторией, архивом с научными данными в рамках существующего положения дела, а именно отсутствием площади, так скажем, рабочей. Это правда, что ты вот так как-то обходишь, почему обходишь, я не понимаю. Правда, что 10 человек в одном кабинете работают? Да, да. А что вы не говорите? так. Тогда я об этом и Если спрашиваю. В одном коротко, то кабинете. так. Кабинет да. километровый или какой? Меньше этого. Но я хотел объяснить, сказать о том, что кабинет нужен километровый как раз-таки. У нас, да. А у вас и какой? почему он нужен? У нас Маленький? 2, небольших кабинета. Ну, это правда, Да, что существующих. последние годы вот начальники, которые приходят в это ведомство, их не очень устраивает вот статус, скажем, да, вот свой статус организации. Больше хотелось бы вернуться к статусу управления. Сейчас такая проблема стоит перед вами. Вы ставите вот такую проблему? Да, это вопрос активно обсуждается последние несколько лет. Есть, конечно же, аргументы в пользу того, что отдельно функционирующий специализированный орган по охране истории и культурного наследия, собственно, как это и прописано в положении об истории культурном, об работе и функционировании органа по истории и культурному наследию, который с 2003 года не менялся. Вот он каким был, даже после реформы 2015 года, он таким и оставался. Налагает, и это все налагает, конечно, определенные обязательства, которые в существующих рамках работы с другим государственным центральным органом государственного управления невозможно выполнять, потому что есть специфичные мероприятия, такие как
выезды на объекты историко-культурного наследия. Это проводится и в выходные, и в дожди, там, и разными видами транспорта. И, кстати говоря, там несколько лет назад мы выезд на объекты историко-культурного наследия проводили там с использованием там авиации, там спецтехники, КАМАЗа и прочих вещей. То есть нужна соответствующая экипировка. А почему Вот, все это и, понадобилось? Там что, черные копатели работали, что ли? Конечно, я вот расскажу, что мы с Шандором несколько Да. раз, один раз было это в проливной дождь, мы ездили там в Сибилю, бегали по лесу и искали свежие выемки для того, чтобы сотрудникам СГБ, это было даже уже в сумерках, для того, чтобы сотрудникам СГБ передать соответствующую Они вообще как информацию. следаки для того, работают, что- как следаки. Да. То есть это специфика другого центрального органа, республиканского органа, Министерства культуры, а он другое. Наша специфика другая. И есть другие доводы в пользу разделения этих ветвей власти. Но когда Цибилиум спасали, бензин хоть залили вам? Ну, бензин есть, и транспорт есть, один А автотранспорт. вот черные копатели это наши местные жители или все-таки приезжают из России? Если они приезжают из России, кто-то их сопровождает, и потом ведь, насколько я понимаю, там нужны специальные инструменты, а как их провозить через границу незамеченными? То Так есть у или них не- есть тут единомышленники или соратники, получается? Ну вот Шандор, конечно, это полноценно может рассказать. Сообщники, Анна Сообщники, Ивановна. точное слово, точно не едино. Сообщники. Без внутренней поддержки, я имею в виду местных жителей, и, это не осуществляется. Да, пару было как бы удачных операций, можно сказать, это СКБ проводили в основном. Вот, спасибо им большое, очень много металлодетекторов изъяли, все передали институту, там, Министерству культуры для того, чтобы научные исследования, они помогали научным исследованиям, потому что металлодетекторы тоже нужны, когда просеиваешь землю, археологический материал может проходить как бы незаметно, а металлодетектор помогает. Но черные копатели используют это только для хищения драгоценностей на этих объектах. Попадались местные тоже, и вместе в основном это с Краснодарского края заезжают, да, вот в приграничных районах есть такая проблема, но совместными Кое-кто, усилиями... наверное, из наших так называемых специалистов, тоже археологов, наверное, кое-кто им помогает. Из скорее всего. археологов, из тех наших коллег никто не имеет к этому отношения. Это как бы вы можете запрос сделать в СКБ, по крайней мере, и как я информирован, нет. А так есть граждане Республики Абхазия, которые как-то считают себя тоже археологами, как-то без открытого листа, что они имеют право на раскопки. Мы даже археологи не имеем права на раскопки без открытых листов. Это выдается в Академии наук только для научных исследований. Недавно на заседании Кабинета министров вы выступали, и у нас был тоже сюжет по абхазскому телевидению. Высказывались по поводу объектов историко-культурного наследия. Я помню ваши слова, что вы согласны со статьей 31 закона о историко-культурном наследии, но в то же время вы сказали, что вы согласны и с решением Генеральной прокуратуры по определенному объекту. Сказали, что вместе с тем эти объекты нуждаются во внимании. Я правильно говорю? Да, во внимании вы сказали. Да, я помню высказывание премьер-министра. Он сказал, что тема тонкая и актуальная, подход нужен, государственный. Да. И речь шла о законопроекте, но я, насколько понимаю, сейчас этот законопроект
активно, возможно, предлагаться парламенту не будет. Нет. Но вот скажем, мы вот теоретически вот так вот возьмем, если на самом деле надо принимать решения на законодательном уровне, если нужно вносить в существующий закон изменения, вот какие изменения, например, предложили бы вы? Мне интересно это, потому что и какие изменения предложили бы ребята, которые занимаются этой сферой, да, вот и зритель, в принципе, потом может рассудить, потому что всегда вот, что бы ни сказали чиновники, все принимается на рожон. Вот поэтому мне интересно, что думаете вы и что думают ребята. Сам порядок принятия решения о приватизации, он достаточно непростой. Достаточно непростой. Вся собственность в республике делится на республиканскую и местную. Мы, Госкомитет, занимаемся, в нашем ведении находится республиканская собственность. Что касается местной собственности, о которой говорил уважаемый Шандор, это местные органы самоуправления, они по своим законам действуют о местных органах самоуправления. Скажите, а перечень единый, реестр, он единый? Да, памятников, да. Единый. Единый. Ага. Значит, поэтому при принятии решения о приватизации, общая приватизация имеется в виду не только памятников ИКН, а и других, то это сперва принятие решения Кабинетом министров, принятие решения парламентом, после этого вопрос возвращается в госское имущество, проводится конкурс, и после этого победитель конкурса объявляется собственником. Вот такой достаточно сложный порядок. В данном случае говорить, что кулуарно можно такой вопрос решить без решения Кабмина, без решения парламента, это невозможно. Я хочу, чтобы вы знали об этом. Что, как примерно такая же схема. А были на же уровне. случаи, когда без парламента? Ну, я... Были случаи. Ирина Но Шотовна, я имею в виду Я несколько лет Это назад. не республиканского Да. значения. Да, я вам сейчас скажу. Я с августа 2020 года работаю на этой должности. Шандор может подтвердить, может не подтвердить. Ни один объект республиканского значения не был приватизирован из памятников историко-культурного наследия. За этот период. За этот период Да. ни один объект. Я правильно говорю, Да. Шандор? Правильно говорю. Вместе с тем, я понимаю, что здесь комплекс проблем вокруг этих памятников. Главная наша задача какая? Вот я как гражданин простой рассуждаю. Нам хочется сохранить эти памятники, правда? Здесь есть одни граждане, которые не совсем патриотично относятся, они руководствуются исключительно экономическими своими интересами, хотят как-то, каким-то любым способом их приватизировать или что-то там использовать. Но и время рушить гранитные замки, как в этой песне поется. Значит, там нужно их содержать, эти памятники. Правда, для этого нужно или бюджетное государственное финансирование, это очень сложно. И сказать, что государство способно сегодня все эти памятники содержать, это практически невозможно. Я как немножко занимался бюджетом в свое время, и могу вам со всей ответственностью сказать, что это не получится в ближайшее время, во всяком случае. Но надо их сохранять. И вот, когда ты сидишь, вот, Ирина Шотовна, я вам фотографии могу показать, вот один из памятников, прямо в центре города, это дом Даля. Вот это фасадная часть, вот кровля уже, на которой, так сказать, Это нависла улица Пушкина? Да. Улица да. Пушкина. Видите, это Да, центр это города, улица это Пушкина. не где-нибудь, не Тмутаракане, а именно где-то у нас. Понимаете, надо сохранить, естественно. Ну, мы тоже же граждане, мы тоже думаем, с точки зрения председателя комитета, да, по приватизации, ну, надо привлечь инвесторов, да, чтобы инвесторов привлечь, это должно быть на определенной законной основе. Это же невозможно как-то кулуарно решить, и инвестор, чтобы там работал. У нас есть реестр, перечень памятников историко-культурного наследия. Основной реестр, он включает более 1500 объектов. И есть дополнительные списки, тоже около 500. В результате около 2000 объектов вошли в этот перечень. В соответствии с законом о памятниках историко-культурного наследия приватизировать их нельзя. Ни Госкомитету, ни правительству, ни местным органам самоуправления. Нельзя. Мы руководствуемся этим законом. Поэтому мы думаем, может быть, идти по другому пути. Хотя это не панацея. Даже сейчас у нас инвесторы в очереди не выстроились, но мы думаем, как привлечь, да? Не панацея. Но, может быть, мы градацию сделаем в этом списке, что категорически нельзя приватизировать.
Ну, категорически. Кто это должен сделать? Так, Парламент? вот и говорю. Парламент? Есть соответствующее, так сказать, профильное министерство. В этом указе, это указ президентом, Указом президента, ага. утверждается этот список. И указом президента в соответствии с законом о памятниках историко-культурного наследия можно особо значимые, здесь есть, Особо ценные. да, особо Есть ценные, такое в законодательстве. есть в законодательстве такое. И нужно, они не подлежат ни при каких условиях приватизации. Пожалуйста. Александр Сергеевич возглавляет комитет по приватизации, скажем, если коротко говорить, да? Да. Понятно. И объективно, или логически, вернее, зритель может подумать, что, ну, конечно, он будет говорить о приватизации, там, да, и так далее. Хотя, Имущество и приватизации, Да? если правильно. да, в принципе, вот интересно, где ваше принципиальное согласие, в чем ваше принципиальное согласие и несогласие с тем, что было сказано здесь? Практически я согласен с тем, что градация нужна, это никто не отрицает, у нас это в законе прописано, нужно, у нас не все списки объектов историко-культурного наследия, они готовы. Я имею в виду не имею в виду основной государственный список, есть еще список особо ценных объектов. Это в той же 5 статье об этом говорится, об историко-культурном наследии. У нас также есть список заповедников, он уже существует, историко-культурных, археологических, архитектурных заповедников. Это иногда люди путают с природными заповедниками, это совершенно другие заповедники, их 25. Это как Сухумская крепость, Анакапи и так далее. Вот. Есть еще список вновь выявленных объектов. Это те объекты, которые выявляются сегодня, вчера выявились, но пока еще не, их законно не приняли пока еще в государственный список. Однако к этому списку применяются те же нормы и требования, как к государственному списку. Да. Вот что хотелось бы сказать об особо ценных объектах. Особо ценные объекты, их надо, конечно же, у нас есть предварительный список, там около 150 объектов, пока еще этот список в разработке, его не так легко принять, мы должны дать обоснование, мы должны дать ту же самую экспертизу. Я же говорил, что ранее, что даже особо ценные объекты иной раз подвергаются сомнению, что они являются памятниками юридически. Что еще необходимо сказать об этих объектах особо ценных? Что они, в законе прописано, что они будут финансироваться отдельной строкой бюджета Республики Абхазия. Это то есть, особо ценные. да, особо ценные. То есть на них предполагается какая-то сумма, какая-то копейка, тоже определяется законом. Это все как бы очень важно. Нужно определить, государство может потянуть на себя финансирование этих всех объектов. Тоже как бы вопрос такой непростой. Мы если добавим около 150 объектов, это и археологические, То есть такое это понимание и у культовые, вас есть, значит, да, не культовые только объекты. Но это чиновникам. нужно делать, Да. обязательно нужно делать, потому что без этого списка особо ценных вопросы приватизации сложно решить, очень сложно. Ну, по-моему, вам не понравилось, когда Беслан Сергеевич заговорил о сокращении реестра. Конечно, да. Вот скажите. Хотя мы не любим называть сокращением. Нам кажется, что те объекты, которые мы добавили в госсписок, кто-то посчитает под сомнение поставить, то есть решение президента ставится тоже под сомнение. Любого президента, я не говорю там бывший, нынешний и так далее. Это как бы целый аппарат президента работал над этим, Министерство культуры работало над этим как бы госсписком. Но я согласен с тем, что нужно доработать этот список. То есть много объектов, которые пришли в реально негодность, они ветхие, они аварийные и так далее. Такое тоже есть. Как он говорит, что-то время унесло, что-то там разрушается, что-то... Это уже другой вопрос. Я не понимаю, как, значит, это получается, система управления дает сбой, когда тот или иной памятник попадает в зону приватизации. Этого не должно быть. Не должно быть, потому что закон так написано. Поэтому мы такое не позволяем.
Другой вопрос, что с другой стороны... Закон не позволяет, Да, с другой стороны, мы- этим охранникам памятников, скажем так, приходится годами бороться, судиться и так далее. Да. Понятно, это уже вот издержки того, что происходит в нашем обществе. То есть закон Но не исполняется. Но с другой стороны, вот такое состояние, то, что я вам демонстрирую, это тоже нехорошо. Надо думать. Если есть бюджетное финансирование, я знаю, что этого будет недостаточно, потому что я возможности нашего бюджета знаю. У нас много таких социальных вопросов нерешенных, начиная с нашей маленькой заработной платы и прочее, прочее. Сейчас, значит, все это оставить и за памятники только ИКН взяться, наверное, никто И это в то не же одобрит. время, В то же ну, время само мы время разрушаем. не ждет, потому что памятники Время рушит их. разрушаются, Поэтому да. мы говорим, можем инвесторов привлечь при удобном случае, который спасет этот памятник. А какой интерес у инвестора? Как он Экономический может интерес. использовать этот объект Анна, в целях экономический бизнеса? интерес. Экономический интерес. Если объект находится в хорошем месте расположения, можно сделать там центр какой-то офисный, можно Логистика. сделать банк, можно сделать выставку, можно сдавать. Это же и обладать памятником А это историко-культуры. проговаривается, что не для жилья, не для личного Все пользования. это уже а предмет для... договора. Договор. К Определенный сожалению, договор. Но мы всё, до что этого вы очень... говорите, все прописано, но, как говорят эти ребята, Ничего не всегда прописано. находят некоторые люди лазейки обойти Ну, закон. извините, надо соблюдать закон. Всем. Вот о чем речь идет. Правовая диктатура должна быть. Надо соблюдать закон. У меня тут такое впечатление создается, что работу надо продолжить в каком смысле? Надо защищать эти памятники на законодательном уровне раз. Все равно придется с этим законом работать, вносить изменения и так далее. И на уровне, скажем, финансовой, материальной поддержки. Это две стороны одной медали. Да, материальной поддержки, да. Вот я как-то просматривала материалы, я и начинала-то нашу передачу как, что памятники охраняются в разных странах по-разному. Это зависит не только от культуры, не только от осознания приоритетности вообще этого вопроса. Есть же республики или страны, где каждая, вот я не знаю, щепка, которая им досталась от старины, они так ценят, и они с таким обожанием, так аккуратно, так осторожно охраняют, защищают и так далее. Такая культура не везде. Тем не менее, даже в таких странах, где вот такое отношение, государство не может восстановить все вот эти объекты. Я вот смотрела пример по Эстонии, вообще Прибалтика в этом смысле меня интересует, и там где-то 20% объектов или зодчества, памятников зодчества, да, они находятся в аварийном, в катастрофическом состоянии, государство не может помочь, и они тоже понимают, что государство может не все. Хорошо, но если вы считаете, что я в правильном направлении двигаюсь, вот если на законодательном уровне что-то менять, да, какое-то окошечко все-таки открывать, потому что я вижу, что разноплановые абсолютно чиновники, вот сидит председатель комитета, да, и вы вот из Департамента охраны памятников, вы согласны с тем, что все равно не все может государство поднять, и не поднимет, и не поднимет. И может быть, чтобы не стоять на мертвой точке, надо двигаться, и надо какие-то изменения вносить в закон, и какие-то объекты на самом деле дать возможности приватизировать тоже. Вполне возможно, что по такому пути дело пойдет. Вот скажите, принципиально, чего нельзя делать для того, чтобы на самом деле защитить эти памятники? Ну, конечно же, мы повторяемся, что закон надо менять, мы с этим согласны. Я хочу вот просто один пример привести той работы, которая была проделана, вот, в частности, при Баталии Самсоновиче Кубахе. Вот юристы работали, 5-й созыв парламента работал над изменениями в законодательство об историко-культурном наследии. И там вот в части приватизации объектов историко-культурного наследия тоже была проделана огромная работа.
там имеется в виду, вот можно приватизировать объекты, которые относятся к жилищному комплексу, там, санаторно-курортному комплексу и так далее, но без учета вот этих особо ценных объектов. Но вот особо ценные объекты для нас очень важны. Почему? Они у всех на виду. И вот я хочу вот после Беслана Сергеевича, вот он говорил о своих инициативах, да, по изменению законодательства. Мысли вслух. Да, да. Вот у нас вот в 2021 году и в 2022 году, ну вот мы, работая в департаменте, специалисты и так далее, мы иной раз вот как-то думали, неужели эта законодательная инициатива связана с конкретным памятником, который вот хотят приватизировать. То есть какое-то недоверие, Да, да? ну вот, такое тоже страх, было. Вот, страх, а я могу... боязнь. Был задан прямой вопрос. Извини, Не-не. пожалуйста. Для какого объекта Да. вы вот такую инициативу высказали? Какой объект вы хотите приватизировать? Ну, так не стоит вообще. Да, ну потому что у нас были такие примеры вот в Гагре есть объект, гостиница Джоек Вара, по нему ставился вопрос о приватизации, он находится на территории заповедника Гагарского историко-культурного, ну, на территории крепости, можно сказать, Гагарской. Это гостиница мебелированная, Смитского. Объект в аренде находится, восстановлен. Потом еще по поводу, у нас были такие, вот сейчас недавно, по поводу главпочтамта, который вот через арбитражный суд тоже было решение, что гибель имущества объявили. Но с этим тоже мы не согласны. Этот объект вполне можно восстановить, там стены есть и так далее. Экспертиза, которая была сделана за границей, мы можем подвергать сомнению, потому что как бы, это не госорганом делалась экспертиза, не мы инициировали, мы вообще понятия не имели. И еще один важный момент, За чего нельзя главпочтамт вы делать. боретесь, Да. еще за какой объект Да. сейчас Еще боретесь? как археолог, ну мы археологи, но больше, вот Инал тоже археолог, я тоже археолог, большей части у нас с черными копателями хватает проблем, а сюда еще и архитектурные объекты. По поводу архитектурных объектов и архитекторов, которые у нас есть. Очень хорошие специалисты, архитекторы. Я сейчас не о наших специалистах говорю, которые в департаменте работают, а которые работают, вот у них свои фирмы отдельные и так далее. Зачастую они, позиционируя себя, не всех имею в виду, позиционируя себя защитниками памятников и так далее, бывает, что они начинают архитектурно-реставрационные проекты без нас. То есть нам никто не сообщает, что начинается реставрация объекта культурного наследия. Пользуясь случаем, объявить, что, пожалуйста, дорогие наши архитекторы, если вы беретесь за реставрацию какого-либо объекта историко-культурного наследия, пожалуйста, обращайтесь за архитектурно-реставрационным заданием в государственный орган Департамент историко-культурного наследия. Вот это вот Мы все время говорим о негативном опыте. А есть какой-то положительный опыт, когда, я не знаю, сознательные граждане появлялись, которые занимались очень реставрацией? Есть по реставрации. Вот я могу небольшой объект привести в пример. Это в здании вот, администрации города на первом этаже была как бы витрина. Я сейчас не хочу не говорить ни имени архитектора, ни имени заказчика, но там везде поменяли уже на пластиковые окна все, но одна витрина делается по всем нормам историко-культурного наследия, по всем нормам архитектурной реставрации таких объектов. Там полностью меняется вот эта витрина, там было дерево, меняется на дерево, все повторяется. Да, это дорогостоящее удовольствие, но заказчик пошел на это втройне, в 5 раз он может переплатить, зато у него, я не знаю, под что он будет использовать, под магазин или под кафе и так далее, он будет зато уникален в этом какая смысле. история Да. была с домом Алаизи? Вы не Алаизи имеете Насчет в виду? Алаизи, нет, это в администрации. Насчет Алаизи тоже хороший пример, но частично, как я хочу сказать, потому что Алаизи был в аренде, вилла Алаизи была в аренде.
объект находился в собственности государства, с ним заключил госорган по охране, тогда еще наш орган назывался Государственным управлением охраны историко-культурного наследия, был заключен охранно-арендный договор. По этому договору начались там реставрационные работы, все насчет реставрации объекта не хочу ничего говорить, все идет как нужно, потому что наши специалисты туда постоянно заглядывают, То есть свои смотрят. нарушения они как-то компенсировали, Да, но можно нарушения сказать. в плане приватизации. Этот объект тоже был приватизирован. Местная собственность. Да, она была, в местной собственности, то есть стояла на балансе у города. Этот объект приватизировали. К сожалению, после истечения срока исковой давности к нам попали эти документы. То есть мы уже не можем подать на... То есть почему мы можем быть против приватизации таких объектов? Самое основное, наш аргумент, это что мы не получим, мы граждане, мы гости столицы и так далее, не получим полноценный доступ к этим объектам. То есть мы уже можем наблюдать их, может быть, за высокими заборами даже они будут, мы не сможем видеть, но здесь такого нет. Мы просто можем наблюдать их с улицы. В продолжении этой темы, скажите, пожалуйста, на территории Диоскурии планируется строительство нового ресторана или это разговоры? Насчет Диоскурии. На самом деле территория историко-культурного объекта, это заповедник историко-культурный. Границы этого заповедника строго очерчены, и они уже приняты парламентом. Это единственный заповедник, где, у нас во всех 25 заповедниках историко-культурных границы эти существуют. Только у одного границы эти приняты, узаконены, то есть парламентом. Однако есть проблема, была проблема, я так думаю, что на территории этой охранной зоны, на месте бывшего ресторана Диоскурия, в советское время все знают, что был в таком облегченном виде ресторан Диоскурия, планируется построить новый ресторан. То есть с разными проектами приходили в Министерство культуры и так далее. Министерство культуры категорически было против. Госорган в лице департамента тоже был против. Но эти попытки, как я знаю, пока еще есть, попытки есть, что там есть заинтересованные лица, которые хотят, чтобы там был ресторан. Однако закон об историко-культурном наследии такие вещи на самом деле допустить не может, и госорган не может эти такие действия вещи... строительные, они могут... Без согласования с госорганом не может никакое действие. Пока госорган не дал согласия окончательного, что мы согласны с постройкой данного ресторана. Нету пока. Если было бы такое согласие, уже ресторан давно построили. Но я считаю, что это недопустимо, так как это особо ценный объект историко-культурного наследия, крепость, единственная крепость, которая находится в центре города, но есть еще и замок ущерб Баграта. можно будет нанести в результате этих строительных без действий? ущерба. Если там будет какие-то, не знаю, там по разным проектам, там где-то сваи вбивались, там планируется капитальное строительство и так далее, это, конечно, пагубно отразится на объекте такого рода особо ценного. Там, понимаете, с античных времен там слои археологические, там до позднего средневековья, до советского времени, можно сказать, да? У нас в Абхазии материалов раскопок, наверное, очень много. Все советское время тоже собирали коллекции. Очень многие коллекции археологические мы потеряли во время Отечественной войны. Скажите, где сегодня хранятся наши археологические материалы? Материалы хранятся в Республиканском археологическом хранилище. А где это находится? На территории прям Сухумской крепости, непосредственно через крепостную стену. Есть, конечно же, проблема с хранилищем, тоже очень актуальная. Эта проблема началась с 2020 года. В период пандемии. К сожалению, решением Кабинета министров
данный объект, археологическое хранилище, было переведено, ну, территория и с объектом в муниципальный орган, то есть городу передали, а город уже у него внутри есть, ну, администрации города есть комитет по приватизации, кажется, вот местный, и через этот комитет был объявлен конкурс, объект был приватизирован. Мы об этом узнали как-то через свои внутренние каналы, позже узнали о том, что, ну, несмотря на то, что этот объект археологическое хранилище, да, он является так, как государственное учреждение, там находятся, то есть, все те находки, которые не попали в музей, археологические, ну, фонды музея тоже частично находятся там. И проблема в том, что данное строение находится в охранной зоне. Также эта охранная зона является территорией, вот и помните, я говорил о списках государственных, есть еще список особо ценных территорий, изъятие которых невозможно. Вот эта территория относится к этому списку тоже. Мы можем, да, как-то Да, конечно, вклиниться в пожалуйста. разговор? Хорошо, Вот конечно. скажите, а у вас вот на местах, в местных органах самоуправления есть отделы культуры? Есть, но это Ну, а не вы- нам не подчиняется. Подождите, Это у меня никак- тоже отдел приватизации, там мне не подчиняется Госкомитету. Они действуют в соответствии с законом о местном самоуправлении. Но взаимодействие с ними, информировать вас вовремя, они же тоже должны защищать. Это же, значит, они мини-министр культуры, значит, на Но этой они должны, территории. значит, но не делают этого, Вот как вы об этом и говорите. говорим. Мы об этом и говорим. Слушайте, если там закон не исполняется, там не исполняется, там нарушается, и в результате мы негативную массу имеем, негативную... проблема. Также тоже, как говорится, не получится у вас. Вы узнаете тогда, когда вас должны Сроки уже информировать. уходят. Отдел культуры, он должен периодически снабжать вас соответствующей информацией. Он там должен выступить против, если он считает, что это не так. Или Вот такие нарушение- приватизации, Да, ну, если они извините, через Кабмин проходили, что министр это культуры... через Кабмин не Я вот проходил. точно не знаю, но он без листа, наверное, обходного был. Без листа обходного, да. Есть такой обходной лист, который все министры подписывают и так далее. Нету подписи Беслан Сергеевич вашей там, не беспокойтесь. Ну, есть я не объекты. беспокоюсь, я просто- Ну, есть факт, что у нас как бы все считают, все знают, но почему-то никто не говорит это вслух, но что объект приватизирован, который находился в охранной зоне, в обход парламента. Такая проблема существует. Дорогие друзья, уважаемые коллеги, я призываю всех и себя в первую очередь пожестче в этих вопросах. Пожестче. У нас есть определенное законодательство, мы должны пользоваться этим законодательством. Если что, будем обращаться в какие-то Ну вот инстанции. соответствующие Другого отделы выхода в нет. администрациях городов и Я сейчас районов, вот, они... тут говорит в Шандор, общем, для меня это немножко- серьезный вопрос. Так К сожалению, он поднял очень очень такой серьезный Да, вопрос. Государственный список объектов истории культурного наследия, он большой, объемный материал. Конечно же, понять историю культурного наследия шире, нежели тот список, который есть, поскольку, если руководствуясь нашим законодательством на все объекты истории культурного наследия, мы составим, как положено, охранные зоны, то для сохранения панорамных раскрытий на объекты истории культурного наследия будут в охранных зонах вовлечены другие объекты, которые не относятся к истории культурного наследия, однако там изменение субъекта собственности возможно, но тем не менее изменение функционального назначения согласовывается с органом по охране истории культурного наследия. Ну вот, значит, государственный список, он содержит более 50% в себе объектов археологии, которые в априори не могут ни в коем виде не передаваться в аренду, приватизируются и прочее, прочее. Более 200 объектов культовой архитектуры, естественно, не рассматриваем. И вот небольшой такой объем архитектурных памятников, не руинированных памятников 19-20 столетия, которые относятся к гражданскому жилому сектору, они, значит, те объекты, которые находятся в местном самоуправлении, они приватизированы. Люди давным-давно, значит, на свое жилое имущество приобрели соответствующие документы. Да, нельзя, значит, приватизировать объекты республиканской собственности.
то же время изменение субъектов собственности происходит по распоряжению, значит, по постановлению Народного собрания парламента Республики Это Абхазия. субъектов собственности вы имеете. Да, субъектов собственности. Но на объекты республиканского иного значения, согласно тому же закону об истории культурного наследия, заключается охранно-арендный договор. Договор может быть составлен из нашего архива, например, если вспомнить, аренда на 25 лет, на 49 лет. Объекты в то же время остаются в государственной собственности, ну и пользователь объектов обязан, конечно же, вносить арендную плату за пользованием объектами историко-культурного наследия, и в течение определенного, в соответствии с договором времени, он должен отреставрировать объект историко-культурного наследия. Та арендная плата, которая поступает согласно инструкции порядке учета по объектам культурного наследия, она может быть использована для госорганам, центральным органам по охране истории культурного наследия, для реставрации других объектов на территории Республики Абхазия. Достаточно хорошая форма. Да, не подлежит приватизации, это написано в законе, но есть форма арендных отношений, которая есть некоторые примеры того, как объекты передавались в аренду, и они очень даже были неплохим образом Обычно у нас аренда перерастает в приватизацию. Другое дело, что Да, Шандор да. говорил о том, что есть определенные формы Кто долго последующей что-то в аренде держит, приватизации. никогда он потом как бы Возвращает. ничего не отказывается. Не только не отказывается, он добивается приватизации. Ну, такая форма есть, предоставление в аренду. Но эта форма, так же, как и сама приватизация, эта форма носит такой, значит, определенный рекомендательный характер. Мы не можем насильно инвестору заставить, вот ты возьми только в аренду. Конечно, инвестор потенциально хочет в собственность получить. Это потенциально он хочет. Мы говорим, извините, в собственность не можем, но мы в аренду долгосрочную мы дадим, и он вынужден определенные вложения, там, допустим, серьезные вложения будут идти. Вот Жоиквар вспомнил здесь уважаемый Шандор. Молодец. Он, значит, этот объект находится в аренде, и арендатор вложил серьезные, значит, вложения сделал там, капитальные вложения. Там даже сотни миллионов уже пошли, понимаете, на восстановление, на содержание и прочее, прочее. Большие работы проведены. Теперь у него срок аренды заканчивается, он говорит, дорогие друзья, можно ли я столько сделал, можно ли... Мы говорим, нет, нельзя. Нельзя. Мы сказали, ну, извините... Закон Приватизировать запрещает, нельзя, да. но Да, можно же, там у него есть право продлить. Я договорю, но это его деньги, частные деньги. Он эти деньги, значит, он говорит, ну хорошо, сегодня руководство адекватное, государство стабильное, все хорошо, все прекрасно, все нормально. Завтра ситуация может, допустим, поменяться. Придет кто-то, чиновник, скажет, извините, мне вот у вас договор аренды заканчивается через 5 лет, и вы, извините, я дальше вам продлевать не буду. Он тоже боится, мы должны это понимать. Если приватизация будет допущена, очень надо усилить обременительными моментами или обстоятельствами и так далее. Это все должно быть очень усилено. Я понимаю, насколько тяжело мониторить состояние памятников. Мониторить. Занимаетесь ли вы оцифровкой или это в плане? Когда будет возможно в перспективе удаленно мониторить? Вообще думаете вы об этом? Какая-то такая работа по применению новых технологий здесь, вот в этой сфере происходит у вас? У нас с 16 по 19 год была государственная программа по охране историко-культурного наследия, и в рамках этой программы у нас была создана электронная база данных геоинформационная.
Вот она находится на сайте Министерства культуры, в частности, в разделе Департамента историко-культурного наследия можно удаленно как бы туда заходить, пополнять эту информацию. Это географическая карта, на которой нанесены объекты историко-культурного наследия. По каждому объекту есть конкретная информация, это в частности документ, учетная карта, акт технического состояния. К сожалению, мы пока полностью всю базу не заполнили, да ее заполнить тоже как бы сразу невозможно, потому что по каждому объекту нужно делать паспорта, это более такая сложная работа, но она проводится. И по мониторингу еще хочу добавить, что, к сожалению, в 2017 году была оптимизация штатов, всем известная, и мы потеряли наши штатные единицы в районах. Только в одном районе в Гальском остался один штат, остальные штаты были перекинуты. Когда оптимизация была, я прослушала? 16 или 17 год. И вот с тех пор вот районные отделы культуры, их сотрудники, как бы, как это, я не знаю, помягче выразиться, вот они исполняли функции наших сотрудников, а у нас во всех районах были сотрудники. Это очень осложнило работу из-за отсутствия таких сотрудников. Единственное, вот в Гальском районе, как было более слаженная работа, она продолжается, нет никаких нареканий по Гальскому району, хочу это тоже отметить, потому что наш сотрудник Тенгиз Иналыпа постоянно нас информирует, если что-то там хотят, даже как сказать, если мы тут упускаем более важные моменты, там по разным мелочам он нас беспокоит, мы иной раз выезжаем туда на объект, и наблюдается эта слаженная работа. К сожалению, мы не можем сказать о других районах, хотим вот на самом деле, если такая возможность в будущем представится, чтобы нас пополнили вот именно этими штатами. Обращайтесь. Да. Респект, кстати, вашему коллеге. Вот Тенгиз вы сказали, да, Иналыпа. Вот некоторые объекты историко-культурного наследия находятся в частных руках, но если хозяин не восстанавливает здание, рушится это здание, закон как-то обязывает его каким-то действием, или государство может вернуть себе этот объект? К сожалению, нет. К сожалению, у нас есть штрафные санкции, они, я не знаю, там такие как бы мизерные, там несколько род минимальных оплат, заработных оплат труда, это в законе у нас прописано. Однако вот мы теряли такие объекты, было, что это плохой пример приватизированных объектов. У нас вот выработалось негативное отношение к приватизации объектов культурного наследия из-за таких вот фактов. Это факт, например, дом полковника Веркиева, который был тоже как бы снесен. Он был аварийным, но потом по улице Папаскир. Потом еще объект на улице Ардзенба 70, там потом на улице Джанашия тоже как бы объект мы потеряли. Есть много объектов, которые вот были приватизированы, однако эти все разрушения или как бы были из-за того, что собственник говорит, что все собственники говорят, что они не знали, не были уведомлены, что эти объекты были объектами историко-культурного наследия. Это было до 2014 года. Да. Эти факты, те, которые я говорю, это вот факты, которые в 2014 году в основном произошли, потом какие-то есть и в 2017 году, вот это в Гудауте. Это как-то связано с государственным переворотом? Нет, это никак не связано. Я шучу. Да, это связано больше, наверное, с тем, что госсписок тоже не был принят тогда, потом после принятия, хотя мы имеем такие факты, и были представители прокуратуры, которые занимались делами объектов историко-культурного наследия, как-то тоже были замешаны в этих делах, непосредственно, что ли, они нарушали тоже. Такое тоже было у нас. Шандор, сколько у тебя будет врагов после этой передачи? Анна задала очень нужный и очень серьезный вопрос. Речь идет о правовой культуре вообще в Абхазии.
То, что Шандор говорит, кто-то знал, не знал, это из области такой, понимаете? Другой вопрос, что Лукавят, да, лукавят. это от лукавства все. Другой вопрос, когда приватизировался тот или иной объект, за этим следует инвестиционное соответствующее соглашение к основному договору. Должно было быть так, во всяком случае. Там, где прописываются какие сроки восстановления, какие условия эксплуатации и прочее, прочее, там это инвестиционное соглашение. И в случае невыполнения инвестсоглашения, то основной договор как бы отменяется. Но в Абхазии договор о приватизации или об аренде отыграть назад в силу каких-то определенных причин невыполнением арендаторами, это очень сложный вопрос. Все сводится к каким-то личным обидам и прочее, прочее. И вы прекрасно знаете, о чем я говорю. Это очень сложный вопрос. Второй вопрос. То, что вот он говорит после 2014 года, после 2017 и до, и прочее, прочее. Ваша реплика, Ирина Шотовна, это очень важная реплика. Это тоже говорит о нашей дисциплине. Когда общая дисциплина разрушается в результате тех антигосударственных действий, тогда разрушается дисциплина на более низком Хорошо, уровне вы тоже. сейчас политизируете мою передачу. Одну секунду, я сейчас договорю. Перед нами МВО, ПВО санаторий. До 2014 года, извините, там было очень все симпатично внутри. Мы туда ходили отдыхать с семьями, и все было прекрасно. Там была соответствующая пропускная система, все было хорошо. После этого все пришло в негодность. Я же не говорю, что это связано с какими-то политическими событиями. Я об этом молчу. Но после этого все пришло в негодность. Сегодня мы имеем то, что имеем. Отвечая на вопрос Анны, отвечу, значит, статьей 46 Закона об истории культурного наследия. Лишение, прям зачитаю я, чтобы не было другой транскрипции. Лишение собственника, пользователя права собственности на объект истории культурного наследия происходит в судебном порядке в случае нарушения собственником или пользователя объекта истории культурного наследия законодательства Республики Абхазия об истории культурного наследия, невыполнении требований государственного органа охраны истории культурного наследия, определенных его компетенций, отказа принять на себя обязательства по сохранению объекта историко-культурного наследия в соответствии со статьей 30. Иск о лишении прав собственности направляется к госорганам по охране историко-культурного наследия. Естественно, лишить права собственности можно. Мы могу сказать, что многого боимся. Иногда вообще всего боимся. Мы боимся что-то менять, мы боимся сами меняться. Сейчас в этой передаче мы уже не можем выяснять природу наших страхов, но, наверное, какое-то основание для этого все-таки есть. Я вспомнила заголовок одной публикации российской журналистки, которая изучала китайскую тему на Дальнем Востоке. То есть многие граждане России встревожены тем, что там появилось очень много китайцев, идет заселение этих районов восточных и так далее. Они много беспокоились, писали и так далее. Вот она изучала эту тему и свою статью назвала очень интересно. «У страха глаза узкие». Это было давно, я запомнила, это было замечательно, просто талантливо очень сказано. И вот думая о наших страхах, мы так боимся. Значит, если в закон о приватизации не вносить изменения, государство не может профинансировать, оказать материальную поддержку, защитить наши памятники, они тихо будут разрушаться, погибать и так далее. Думаем так. Да. А второй страх, если мы допустим приватизацию, неизвестно, что произойдет, потому что мы же замечаем, что чем дальше, тем хуже. Слово приватизация становится почти ругательным словом. И на чем основаны наши страхи? Вот на сегодня, если, конечно, коротко, я скажу, что возможно, что мы, многие представители нашего общества боятся чего? Неисполнения закона боятся, неисполнения закона. И боятся, конечно, бессилия перед нахрапом. Это нахрапистые люди, которые позволяют себе захватывать объекты историко-культурного наследия.
Любая старина на нашей территории – это наше национальное достояние. И не покушаться нужно на это достояние, а защищать и охранять. Это была Аргама. Спасибо.